Так, всем привет. Итак, начинается деревенский влог. Где? В Москве начинается. Замечательная погода. Хорошо, что дождя нету. Значит, сейчас иду домой. Сделал дела. Короче, эти вклады бабушки своей закрыл. Ну, документ нотариус там надо полгода подождать, чтобы, короче, эти свидетельства получить. Там остатки пенсии. Вот. Все, получил. Везде, конечно, надо деньги отваливать. О, летняя терраса, ничего себе. В нотариусе постоянно. Или на нотариате. Блин, я всегда путаю. Нотариус — это человек, нотариат — это место. Вот. Короче, сейчас все, берем всю семью. Берем, кстати, Тёмкин новый велик. Я тут Тёмке велик купил на Авито. Ну, тоже на районе. Короче, за 9000 рублей стелс. Прикольный, вообще практически не юзанный. Сейчас ставим его на крышу и валим этот в Подмосковье вперед. Кстати, смотрите, как это. Какой зумчик плавный. А ну-ка. Сейчас, смотрите, я вас, ребятушки, прозумирую. Ой-ой-ой-ой-ой. Короче, зум замечательнейший. Мне, кстати, вот эта тема нравится, значит. Остановки поставили, и они не работают уже, наверное, год. Ну, то есть, типа, а что-то оставили, непонятно. Блин, короче, не в ту сторону что-то это. Зумирую и отдаляю. Ладно, ничего, научусь. Потому что съемка идет на новый смартфон. Круто. Мы уже в машине. О, кстати, давайте я покажу, как там этот вел выглядит. Вот. Прикольно, что крепежка, в принципе, универсальная и под подростковый, и под взрослый, потому что там все эти салазки ездят. Так что вообще класс. Погода сегодня что-то к вечеру обещается вообще вся в дождях, поэтому вообще ничего не понятно. Ну ладно, поехали, посмотрим. Сегодня вообще планировал, конечно, вечером там и быстренько нужно с газонкосилкой пробежаться, но будем по факту смотреть. Ой, еще, может быть, в Макдональдс заедем, кофейку возьмем. А, вот что, хотел вам пожаловаться. В KFC, по крайней мере в Москве, кофе американо подорожал на что-то около 30 рублей, что ли. А, у них раньше был 0,4, стоил, по-моему, 98 рублей. По-моему, потом что-то 109. А сейчас они убрали вообще позицию 0,4 и наливают 2 по 0,2. И получается еще дороже. Вот так. Поэтому этому Ростикс дизлайк. Кофе в Макдональдсе мое все. Мы приехали. Кстати, не так уж и много трава выросла. Это прям отлично. Потому что вот еще раз прям быстренько пробежаться и скосить будет вообще замечательно. Так, пёсель все исследует. Сейчас я покажу, что за велик купили. Вот удобно, что вот эти вот, короче, передняя штука для колеса, она, ну, как переезжает. Вот такой вот у Тёмки велик теперь будет. Вот, стелс, не знаю, какой-то навигатор, наверное. Конечно, на 24-х колесах. И, судя по фоткам, понимаете, вообще практически нулевый. То есть он стоял долгое время, видно, вот, к примеру, по заднему переключателю. Вот это прикольно, что защита есть. Как раз потому что если дети, там, подростки катаются. Вот. И я, кстати, не умею определять, трещотка или кассета. Ну, наверное, трещотка. Вот, ну ничего, все обслужим. Вот, 9000 рублей такой вот вышел. Хорошо. Поэтому как так? Так. Первым делом самолеты. Вот. С полосами не знаю, что пока и делать. Вот. Ну, пока лежат. Ручки купил. Потом повешу, потому что здесь ручки нету. И вот сюда вот, в спальню хочу ручку сделать. Ну, здесь вы уже все видели. Так, первым делом у нас будет затопка печки. Потому что сейчас в доме, сколько здесь получается, 16-17 градусов. Ну ничего, сейчас через какое-то время будет вообще прям ништяк. В прошлый раз заготовленные рожишки. Вот так вот, все как надо. Я уже этот, какой, печник на опыте. Шпинкс, все, погнали. Там еще наверху я открыл заслоночку, вон она. Когда печку мазать, не знаю. Надо приезжать на большее количество дней, потому что сейчас вот поеду
как его, по памятнику моей бабушки его там сделали. Ну, там гравировку делали. Вот это я все заказывал. 1,5 месяца или чуть ли 2 месяца делали. Вот, сейчас нужно поехать заплатить еще вторую часть. Короче, я уже не помню, говорил, вот, получается, памятник, вот это все ограждение, ну, как, не знаю, колумбарий, да, называется. И плюс установка 80 тысяч рублей, как бы под ключ. Вот так вот. Помню, когда папе такой делал, было, по-моему, чуть подешевле. Вот, ну, окей. Вот, 40 тысяч я уже отдавал, вот еще надо будет денежку отдать и показать, куда устанавливать. Потому что там все-таки такое деревенское кладбище. Вот, они точно не поймут, куда ехать. Поэтому нужно съездить, заплатить и показать. И плюс травку покосить, да. Блин, что-то я с вами разговорился и это профукал. Надо просто бумажки подкладывать. Это я должен, знаете, ребят, должен... Зимой не выкидывайте газетки, которые вам приносят. Они мне все нужны. Потому что газетки, они для растопки печки самое нужное. Вот так вот. Отлично. В большом количестве. Поэтому всю зиму собираю. Разожжу. Вот. Разжег костер, который наконец-то это... после того, как все срубил, вот. Они так уложены. Ну, я надеюсь, понемножку. Ветер есть. Но ветер в ту сторону, там, в принципе, ничего нету. Сейчас быстрее всего эти, конечно, ветки сгорят. Точнее, иголки сгорят. Вот иголки прям это вспыхивают. Это я помню. Вот это вообще еще, смотрите. Такое ощущение, что живая. Нифига себе. Ну, вот так вот, погнали. Здесь вот это вот все, вот, огород, это все вот в ветках. Мы тут с Тёмичем. Вот, смотри, какой. Большой костер, нифига. О-о-о. Ой, тихо. Конечно, с ветром, да. Ветром, смотри, как закручивает, вообще как этот. Да, вот с иголками, ребятушки, надо быть осторожным. Сейчас главное, чтобы ветер туда вот на забор не пошел, а то забор обуглится. Это никому не нужно. Но я специально так клал, чтобы они типа посередине были. Ну, Тёмыч тоже развлекается, шишки кидает. Ну, хотя бы что-то высохло. А то мне, как бы, это место, я даже не знаю, когда... Умному, конечно же, делается... Поздней осенью срезаешь, зиму, потом весной, все это дело сухое и уже жжешь. Но я, видите, как наоборот, по весне приехал, срубил и что-то зачем-то на второй день пытался это жечь, хотя и так понятно, что это типа это, ну, мокрое. Вот. Сейчас нормально. Сейчас задымим. Вот это настоящий костер. Я вот так это локализовал, все оттащил, чтобы дальше не пошло. И вот так понемножку подкидываю. Хорошо, что вот ветер, он как бы сюда, забор в безопасности, главный мой. А то, блин, краска такая облезет. Прошу заметить, какие аутентичные виллы, потому что они... Ого, фига там что-то. Такое ощущение, что там этот... огонь из них идет, ладно. Короче, видите, аутентичные виллы, потому что в виде черенка здесь настоящая ветка необработанная. Опачки. Вообще такие прикольные. Ну, полностью рабочие виллы. Вот, Тёмыч здесь тоже мне помогает. Вот во что превратился у нас. Тём, ну ты, слушай, опасно это. Там же близко, вообще лицо горит. Так, все. Короче, все сожгли, все, что можно. Сейчас мы его по центре сделаем, и все. Экспериментаторы. Я вот вообще потом думаю, значит, мы сейчас спилили вот здесь вот этот вот можжевельник, короче, его полностью надо будет убирать. И что-то какой-то косяк с электропилой Greenworks. Здесь уже на протяжении какого времени вытекает это масло для смазки цепи. Вытекает, короче, вот отсюда. Ну, то есть прям это снизу. То есть она просто вот, она стоит, и под ней всегда лужа. Все затянуто. Смотрел несколько раз, оно вытекает. Поэтому какая-то такая вот байда. Но при этом как бы все работает, но худая. Вот. Не знаю, в чем косяк. Вот это вырубить хочу. Вот здесь мне вот не нравится, что здесь как бы свободного места мало. Потому что вот эти вот и вот это вот как ивы это называется тоже, наверное, уберу. Она слишком волосатая, как бы вообще проход закрывает. Вот эти тоже кустарники, чтобы здесь вообще, может, полянка была. Вот так вот, только ель. Ель, вот это вот прикольная. Ну и вот
Нет, тоже какая-то стрёмная. Не люблю, короче, как когда вот здесь вот так вот прям напихано. Конечно, так получается, как целый сад. Ну, как есть. Все, горит потихонечку. А на ужин Оля тут нам приготовила курочку. Ничего себе. Ой, ням-ням. Кстати, помню, перестановку небольшую показывал. Вот так вот. Вот, у нас такой, смотрите, стол. Шикарнейший. Холодный квас. Сейчас будем пить из граненого стаканчиков. Что? Да, собака есть хочет. Люк, у тебя своя еда. Что ты делаешь-то? Что, курицу хочешь? Ну ты кавалер какой, а. Короче, приятного аппетита. Деревенский контент. На улице, типа, дождь прошел. Вот. Сейчас пойду. У меня рюкзак в машине остался. Вот, вообще ни хрена не видно будет. Вот такая погодка. Дождливая. По поводу травы я даже не знаю, стоит заморачиваться, не стоит. Потому что я думал, кстати, она больше выросла. Потому что, ну, здесь, конечно, то, что я вот один раз покосил. Ну, вот до этого была, конечно, вообще жопа. Полная. Простите за мой французский. Вот реально была полная жопа. А сейчас вроде нормально. Я так выяснил, что, короче, мне удалось примерно где-то за 6-7 часов вот такого чистого кошения вот это полностью все скосить. Тоже здесь типа 21 или 22 сотки. Вот. Точно не знаю, надо будет по документам посмотреть. Либо приехать сюда на следующей неделе одному, к примеру, скосить и вот этот парничок разобрать. Потому что парником я пользоваться не буду. Это у меня папа делал. Ну, просто что, каркас и вот, не знаю, как профлист или как это называется. Вот, ну, короче, парником у меня бабушка моя пользовалась. Потому что если ты здесь, конечно, живешь летом all the time, то, соответственно, можно что-нибудь выращивать, но я мало себе представляю, что сейчас, знаешь, там буду огурцы, помидоры выращивать. Может быть, когда-то в будущем, но там уже можно и парничок там, я не знаю, закупить. А так не нужен. У меня просто шуруповерта с собой нету нормального. Тут какой-то есть, но там биты ужаснейшие. А чтобы это все нормально выкрутить, нужен нормальный шуруповерт с нормальными битами. Потому что это все, конечно, я потом выкину, а этот каркас на дрова распилю. Тут хотя бы теперь, смотрите, в огороде посвободней. Все. Вот здесь уже все было навалено. Нормально мы сегодня вообще задвинули. Но вот все, что осталось. Одна головешка. О, отсюда прям даже тепло. Как стоишь вообще прям по кайфу. Как это, как печка прям, ребят. Офигеть. Ну, по крайней мере, на этот смарт мне нравится, что довольно-таки плавно происходит переключение между камерами. Вот, широкий угол и сразу переключаться на фронталочку и не вертеть. Так еще это. И 4К 60 по кругу. Я не хочу 4К 60 по кругу снимать, потому что... У меня какая-то штука прилетела. Потому что Full HD 30, мне кажется, хватает вообще за глаза. Так, сейчас заходим в святую святых. В гаражик, ребяточки. В гаражике стримерская комната. Открою вам секрет. А да, я, кстати, вот так вот сделал на обычную камеру, потому что ширик все-таки это не позволяет. Открою вам секрет, что мы что-то лоханулись. Знаете, в каком плане? То есть здесь пол новый, все это дело обшили, но здесь нету ни одной розетки. О май гад! Прикинь. И, короче, работники, ну, которых мы нанимали, вот, даже никто вопрос не задал. Типа, а как-то, знаешь, сделать помещение без единой розетки? Тут даже, блин, света не проведешь. Конечно, все дело наживное, но вот изначально, когда мы что-то сказали, все это вот обшить, все, а вот это висит, а подключить ее некуда. То есть все, они как бы зашили, нигде розеток нету. Вот, прикинь. Вот так вот. Вот так вот и живем. Отсюда, конечно, можно все это дело вывести. Я даже не знаю, как лучше будет сделать. Сейчас я свет включу. Тут, конечно,
Не хватает мне еще сил, потому что сейчас и в дом, пока вот по дому, чтобы ты приезжал вот с семьей, чтобы было как-то комфортно. То есть там, видишь, в гостиной что-то делаешь. Сейчас надо было вот это в огороде жечь, потому что я, как бы, знаешь, не планировал всегда, вот, знаешь, чтобы приезжать и упахиваться. То есть приехал, ну, понятно, что можно что-то поделать, и отдыхаешь. Вот. Я никогда не рассматривал, знаешь, там, деревню дачу для того, чтобы приезжать и там, знаешь, в огороде хреначить. Ну, как бы скосить нужно. Взял контакт какого-то местного чувака, ну, как, я не знаю, чувака, службы, те, кто занимаются покосом травы. Я даже не знаю. Смысла звонить, наверное, нету, потому что я так думаю, что я позвоню, и мне там скажут, вы бы вот свою работу во сколько оценили, если бы вам предложили скосить 22 сотки своим оборудованием, бензиновым, к примеру, и потратить на это, ну, не знаю, день своего времени. Наверное, 6-7, ну, я так думаю, что туда же еще, извините, какой материал входит, чем ты косишь, и бензин и так далее. Вот, как бы вот так вот. Ну, косить придется. И здесь не хватает времени разобраться. Колесики лежат тут. Не знаю, продать их можешь нафиг. Хотя, с другой стороны, будешь машину продавать, можно и колеса с ней будет продать. Колеса всегда с собой можно будет взять. Блин, что они такие грязные тут. Хрен они тут. Я даже на них не ездил. Ну, киевские. Киевские. А как сказать, киевские? От Киева, короче. На которых покупал, потом сразу через недельку поменял на новые тапки. Oh, yeah. Давайте вам флешбэк, короче, в прошлое сделаем. Помните такую тему? Смотрите. Набор инструментов «Радуга». Кто в возрасте, должны знать. Но, правда, здесь ни хрена не сохранилось. Но, кстати, вот очень довольно-таки прикольные биты были. То есть вот здесь набор бит. Кстати, я сейчас домой это возьму. Потому что мне это в доме пригодится. Ну, отворачиваешь, и вынимается бита. Потом заворачиваешь. Очень, кстати, темная тема. Так, это я сейчас домой с собой заберу. Потому что в доме такая штука нужна. Ну, как бы в дом, в деревенский. Так, здесь я, конечно, еще пока ничего не буду делать. Так, здесь тоже целая куча, просто куча всего. Что с этим сделать, я пока не знаю. Я это все вроде так что-то туда-сюда вынес, принес. И вот хотя бы что-то здесь вот расположил, чтобы можно было быстренько прийти, взять там, не знаю, саморезиков, крепежа. Вот так вот все вот развесил. Очень много всего нового для сварки. Сварочный аппарат есть, но я как бы не сварщик пока еще. Может и буду. Ну, уголки металлические, соответственно, магнитные, чтобы коннектить. Вот. Я, кстати, никогда сваркой вообще не занимался ни разу. Вот так вот. Здесь хотя бы повесил. Вот. Молоточек маленький можно взять. То есть какая-то организация пространства, ребят. Вот. И нужно будет мне отсюда, это щит сверху, где тут вот эта вот антенна. Надо будет ее вообще снять, потому что интернет здесь уже все нормально. Вот МТС прям сделали. МТСу респект за это. Антенну нахрен снимать. Вот. А нужно будет из этого щитка тоже здесь, не знаю, может, как обычно электричество делается. Не знаю. Здесь, блин, просверлить. Или может здесь где-нибудь вывесить. Бум. Хотя бы здесь разводочку сделать. Потому что наверху нужно по-любому какое-то освещение. Ну, хотя бы там, не знаю, с этой стороны розетка и с другой стороны розетка. Потому что без этого, мне кажется, вообще никак. Все. Зачем я проходил все, я взял эти, как их, отвертки. Ну, качество в темноте. Тут, конечно, извиняйте. Потому что качество в темноте, что телефону требовать? Если только на обычную камеру. Ну, точнее, не на ширик. На улице дождик опять идет. Вот так вот прям экскурсию сделано, да? Да, я, конечно, решил на два забью. Не буду одно большое делать. Вот. Ключики забрал. Вот у меня крестовая отвертка, короче, в доме была, но она, конечно, проворачивается. По поводу вот антенны, вон, спокойно. Вон, батя у меня ставил вот эту вот антенну, когда здесь не было вообще интернета, а жопа жопская. Ты приезжаешь, связи нету. То есть, чтобы позвонить, надо было выходить за территорию, и еще метров 20-30, тогда можно было позвонить.
У меня сейчас Тинькофф оператор, сети нету вообще. А вот МТС ловит просто шикардопсно. И при этом интернет просто божественный от МТС. Все остальное не работает. Вот так вот, представляете? Так и живем. Сейчас. У меня тут рюкзачел мой. А ну-ка, вот так вот. Я его что-то так и не забрал. Вот, видите? Да еще доводит владение Киев. Знаешь, у меня, короче, лампочка моргает. Времени нету ее. Хотел сказать выкрутить. Ну, короче, заменить. Ну вот и, видишь, какую постилочку положил. Нафиг мне резиновая, ребят. Живем по-простому. Картоночка и все. Тут розу перевозим. Короче, все по кайфу. Ребят, спасибо, что досмотрели. Все. Завтра буду новый вложек записывать. Все, давайте. Пока.